Хороша деревня наша, каждый кустик мне знаком. Уважают тетю Машу, приглашают в каждый дом. Как приветливы соседи, белка, ласточка, овца. А у зайчихи и медведя тоже добрые сердца. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Все для дома, вот с корзинками опять. Я с тобой давно знакома, что ж такого, мать как мать. Всем помочь она готова, и в заботах без конца. Суетливо, прав слово. Помолчала бы овца. Как живешь? Где была? Где спелых ягод набрала? А теперь тороплюсь, за детишек я боюсь. Нет, я спешу, волк явился не к добру. Появился дядя серый, ох, его мысли нечисты. Волку нынче нету веры, ой, шевелятся кусты. Поскорей спрячу я своих детей. Нет, я не вру, волк явился не к добру. Ой, страшно, удивительное дело, целый день в трудах она, но ничуть не постарела. Посмотрите, как стройна. Как здоровье, тетя Маша? Ничего, как всегда. Знаешь ты ее детишек? Крикуны, ох, беда. Тороплюсь, за детишек я боюсь. Уважают тетю Машу, приглашают в каждый дом. Мы про нашу героиню новый начали рассказ. В старых сказках и в помине нет того, что есть у нас.